Всем день добрый, этот ролик поможет тем, кто предпочитает одиночную версию игры Don't Starve, но уже порядком устал от стандартного геймплея, а еще он явно порадует любителей фэнтези и в частности D&D. Есть такой мод, а точнее целый модище, который называется Hero in the Dark. Его суть в том, что он полностью превращает мир DS в самое настоящее фэнтезийное приключение со всеми вытекающими. Прогуливаетесь вы, значит, зазевались, а к вам уже бежит толпа гоблинов самых разных мастей, у которых, к слову, от 400 до 600 кп на рыло. И нет, даже не пытайтесь в начале игры бороться с ними. Ваша задача в такой ситуации бежать как жалкий хоббит, пока вы не прокачаете достойный уровень. Да, в Hero in the Dark вы можете качаться как в старых добрых RPG. Максимальный уровень, если я не ошибаюсь, 20-й. Получать экспу можно как за слив мобов, так и за изучение всяких полезностей. Что дают уровни, целиком зависит от выбранного класса, который представлен здесь в 6 привычных для всех любителей D&D вариантах. Варвар, друид, паладин, клерик, рыцарь тени и волшебник. Поясню бонусы прокачки на примере варвара. Получая уровни, он становится сильнее, неприхотливее в выборе еды, быстрее как в плане бега, так и в добыче дерева и камней. А на 9-м уровне у этого парня появляется самый настоящий скилл – ярость, который ценой голода и рассудка дарит герою приличные бонусы к скорости атаки, бега, а также повышенное сопротивление немагическому урону. На максимальном уровне этот дикарь становится машиной для убийства, несмотря на его изначальный нездоровый удвоенный голод. Да, я забыл напомнить, что при снижении уровня жизни он, как настоящий берсерк, начинает всекать значительно сильнее. Помимо мобов, в игре есть куча неприятностей для вашего героя. Существуют такие штуки, которые лучше найти прежде, чем они найдут вас. Например, живые доспехи или огненные ловушки, которые могут юзать даже недалекие гоблины. Кстати говоря, мобы зачастую обитают в целых лагерях с постройками, из которых они, в общем-то, и спаунятся. Гайд для новичков настоятельно рекомендует избавляться в первую очередь от самих построек, что вполне логично. Если эти проблемы показались вам фигней и ваш герой все еще жив, вам помогут боссы, среди которых Королева Пауков, которая помимо обычных атак еще и травит, и есть еще пара ребят королевских кровей, но это сюрпризом будет. Магия в данном моде делится аж на 8 школ, выбирайте ее на свой вкус и цвет и несите в зеленые массы. Перечисление добавленных в мод шмоток и ресурсов заняло бы очень много времени. Просто поверьте, их действительно до хрена, и каждый кусок гоблина может выступать в роли ингредиента для крафта чего-нибудь новенького. Помимо зеленокожего контента и вещей, которые помогают эту кожу протыкать, в моде есть целый ряд новых территорий и данжей со своими особенностями и ништяками. В общем, описать все, что дает игроку Hero in the Dark, это задача не из легких. Я описал вам вершину айсберга, а ныряйте уже сами. Так что берите в руки верный клинок, посох или что там у вас и вперед. А с вами был Пога, подписывайтесь и все такое. Удачи!